ветер, тучи, снежок. Тренируемся в любую погоду. Тестируем птицу при любых климатических условиях. И таким образом понемножку отбираем то, что лучше летит, то, что красиво бьет, то, что устойчиво к ветру. Тех, у кого есть мозги, не потеряться в тучах по снежной погоде и так далее, и так далее. Да, теряются кто-то там, может быть, иногда. Но немного. Бывает, очень хорошие теряются, которые уходят вверх совсем. Да. В сравнении с потерями от хищников, это как бы потери отгона минимальные. Зато адаптируются, зато нету забивных. Даже если вначале он там бах-бах-бах-бах-бах, вроде бы не летит, не летит. В такую погоду пугаешь, его уносит. И он там полдня тренируется, и смотришь, уже научился и крылья складывать, и лететь, и поем своим управлять. В общем, вот так. Плюс, когда по ветру голубей гоняешь, у них бой становится более красивый, более резкий, потому что они вынуждены бороться и с ветром, и лететь, и бить, и крылья складывать. А когда ты его жалеешь, и только по хорошей погоде, он получается такой нежненький, плавненький какой-то там, потому что ему не нужно напрягаться. Он крылышками бяк-бяк-бяк, там плавночко ударил, и все. А тут волей-неволей нужно и лететь, выскочить, отдубасить и дальше лететь, чтобы не внесло. Значит, надо быть более резким. Вот так вот. Ну, такая моя методика тренировки. Вот так вот. А это более хитрожопые, которые уже сели. А я им не даю давать. Идите отсюда, бездельники. Ибо получится, которые летят, им не достанется. А вот видите, расходятся даже. Что-то там пытаются делать. Второй час, голуби голодные. Поэтому прямо ж их сюда на еду тянет сильно. Нет, господа, ждите, ждите. Когда вот те сядут. А те так невысоко, но в то же время не хотят садиться. Вот так. Вот так даже что-то дубасят, видите. Ну все, друзья мои, продолжаем отбирать, тестировать. Хорошего дня.